Вот так вся эта красота у нас выглядит. Все собрали, все интегрировали. Пробный пуск. Уже хорошо. Вообще замечательно. Входящие линии. Линия холодильника отдельная работает. И самое интересное — это свет на, как он называется, мастер выключателя. Он включился. Давай его проблем, сейчас его без силы. Сейчас просто замыкаем на холостой, хоп, все заработало. Все работает. Теперь можно Все без силы. работает. Так, ну что, я влагу, наверное, посмотрю. Да, сейчас надо ставить влагу и дальше проверяем всю работоспособность нашей схемы.